Крупную партию героина обнаружили и изъяли в дальнейшем наркополицейские. Сотрудники Федеральной службы наркоконтроля смогли установить, где сбытчик оборудовал тайники. Охранил свое наркобогатство мужчина в лесу. В общей сложности изъять удалось 335 граммов героина. Ты вез это наркотики? Раз у меня в машине нашли, конечно. Туда были помещены наркотики, средства для фасовки этих наркотиков и также электронные весы. Все данные предметы и наркотические средства были оперативными сотрудниками изъяты.